Друзья, ультракомпактный проектор, это маленький ультракомпактный проектор Tandil TD95W, очень интересный в плане того, что он имеет 1300 ансилюмен, небольшое фокусное расстояние, очень и очень тихий, это конечно же Full HD проектор, при этом который неплохо показывает. Да, неплохо, с нормальной формулой памяти 2 на 32, вот мне очень понравилось, но не без изъянов. Изъяны есть в таких проекторах, но ему можно многое простить, потому что этот проектор стоит порядка 150-160 долларов. С нашим промокодом будет вообще отлично. И вот на что я сразу хочу обратить внимание. Давайте, ну покажи, пожалуйста, сюда. Смотрите, 2 USB, 2 HDMI с поддержкой ARC, кстати. LAN RJ45, аудио-видео, выход под наушнички. У нас есть винт регулировки угла наклона, есть винт крепления и в принципе больше ничего. Где-то, ага, вот фильтр у нас есть сменный, ну не сменный, он для чистки есть вот здесь вот фильтр, да. И здесь у нас, кроме того, за 160 долларов мы имеем с вами закрытую оптическую систему, в которую не попадает практически пыль. То есть вот этот вот проектор, это охренительная комбинация за свои деньги. Сразу говорю минуса, он только под внешнее устройство. Да, ни о каком MEMS не идет речь, нет 24-кадрового режима. Но яркий, хорошая цветопередача, хороший контраст, вот очень неплох проектор. При том, что нормально работает, вот именно с формулой памяти 2 на 32, здесь стоит HiSilicon 350 модификации, да, версии 350, это уже не 200, не 100 серия, который более-менее нормально работает. Но опять же, акцентирую свое внимание на внешних устройствах. И в нашем обзоре вы поймете почему. Поэтому мы сейчас с вами пойдем, распаковывать тут нечего, тут есть вот такой вот пульт, да. Конечно же, есть автофокус, есть мануальный фокус, есть коррекция, допустим, того же самого обхода препятствий. У нас в комплекте есть еще такой вот HDMI кабель и вот такой вот переходник RCA на 3.5. Ну и, конечно же, шнур питания. Все остальное мы с вами сейчас узнаем из обзора. Но за эти деньги я, в принципе, мог бы его уже рекомендовать. Ну, короче, ребят, переходим, смотрим, сколько стоит, где купить и, конечно же, тестируем. Мы на AliExpress. Ну, во-первых, что бросается в глаза, это полностью закрытая система от пыли, да, и все это за 160 долларов по факту. Если с нашими промокодами на aliexpress.com еще и дешевле будет. Android-версия, поддержка 4К, они сразу заявляют, но мы сейчас с вами, мы пройдем дальше, я вам расскажу, что значит поддержка 4К. Так, поехали смотреть, что они заявили. 2 на 32, хорошая формула памяти. 1300 ансилюмен, тоже очень неплохо для проектора за 160 долларов, на секундочку. Ну, это примерно 16 тысяч люмен, контраст 15 тысяч к 1, нативное разрешение 1920 на 1080, есть поддержка HD ARC, HDMI ARC, то есть HDMI ARC можно подключить еще туда свой ресивер, то есть по факту у вас будет еще можно ресивер многоканальный подключить, вот это, кстати, прикольно. Автофокус, автокейстоун, автовписание в экран, обход препятствий. Тут они нам прям заявляются. 2 8-ваттных спикера, но 8-ваттный спикер или 1 8-ваттный, вообще не понимаю. Я вам скажу по спикерам, я вам скажу чуть дальше. Bluetooth 5.0. Ну и в принципе HDR10+, вот знаете в чем вопрос? Они говорят, что это HDR10+, немножко не так. HDR10+, он декодирует. Разницу между, допустим, сильно SDR и HDR вы не увидите, но HDR он декодирует, и яркость в принципе достаточная. Неплохо, вот совсем неплохо. Он имеет процессор, кстати, вы увидите, это 350 серия HiSilicon, который более-менее как-то работает, и действительно его преимущество в том, что полностью закрытая оптическая система, которая не нуждается в чистке. По поводу тишины, как компактный он тихий, он действительно тихий, это мы подтвердим. И вот у нас фокусное расстояние 120 дюймов 4 метра, 80 дюймов 2,8 метров. То есть самый обыкновенный проектор. Ну, видите, как они пишут, калибровка, да, есть, вот TV Settings, но вот они немножко не договорили, калибровка есть только для внешних устройств.
только для внешних устройств, поэтому тут нужно уже вам понимать то, что я вам уже говорил. Для внешних устройств это очень-очень даже неплохо. Так, много чего написали, методы крепления, конечно, показали различные, комплектность, но мы будем с вами сейчас проходить уже и тестировать его. Ну, ссылки в описании под видео на проверенного продавца. Подписываемся, нажимаем колокольчик. И, конечно же, там есть еще ссылки на акции для Украины, для жителей Украины. При покупке ТВ-боксов есть в подарок, скажем так, еще подписки. 6 плюс 6 месяцев двух разных стриминговых сервисов. Все, ребят, переходим. Традиционный интерфейс проекторов. Вот совсем традиционный и, знаете, достаточно быстро работающий, то есть переключается очень быстро. Давайте пойдем сразу же в параметры и посмотрим. Ну, кроме сети у нас в 5 ГГц, которая здесь есть, да, мы видим даже 160 МГц. Что-то он сеть увидел. Ну да ладно, не уверен, что там будет 160 МГц. Теперь у нас есть проекционные возможности, у нас есть боковое меню. Автофокус, у нас есть автофокус, есть автотрапеция, есть у нас ручная трапециоидная корректировка, вот такая вот, достаточно точная. Также у нас здесь есть автоматически избегать объекты и автоматический вход в палатку. Я, честно говоря, даже, ну, такое, знаете, это вход в палатку вообще, это вписание в параметры экрана. То есть автоматически это не вход в палатку, как они считают. А теперь дальше. По языкам. Язык русский, украинский есть. И здесь мы сразу видим крысы. Не знаю, кто такие крысы, но перевод интересный. То есть, знаете, бывает. Вообще-то они взяли Android и переместили. Не классический Android, здесь только ядро. Резолюции 1920 на 1080, 2 на 9, 2 гигабайта оперативной памяти, версия Android 9. И у нас тут больше ничего такого интересного нет, кроме управления дата времени и названия проектор. Ну, как-то так. Не отличаются оригинальностью. Меня больше интересует именно его функциональность и качество изображения. Сразу могу отметить, что я в параметрах не увидел калибровку изображения, качество изображения. А это говорит, наверное, нам о том, что калибровать мы его сможем только на внешних источниках. То есть имеется в виду на HDMI и тому подобное. Давайте сразу посмотрим, какие приложения у нас по умолчанию есть. У нас есть с вами в программах App Store, в котором можно установить кое-какие приложения. Есть Miracast, Google Play Market, но я вам объясняю, так как нет нативных Google Play, допустим, Google сервисов, я не рискую сюда вводить свой Google аккаунт, потому что после этого обычно он уходит в защиту. Есть Netflix, который является черным, это неофициальный Netflix, и есть YouTube, также есть Google Chrome. И тут как раз у нас еще и топ проекторов вышел на нашем канале, но мы сейчас с вами посмотрим конкретно, давайте, видео, которое мы снимаем. Что интересного, в YouTube не декодирует HDR, вы должны это понимать, но по качеству изображения у меня вопросов здесь нет. Достаточно яркий, плавно проигрывает, по громкости и по качеству звука. Слушаем. И звук такой еще и более-менее что-то там из себя представляет. Сейчас мы, скорее всего, перезапустим после включения диагностического окна. 1080p 60 Гц он спокойно декодирует. Давайте, там есть дропы на интерфейс. Сейчас мы перезапустим его для того, чтобы понимать реальная возможность воспроизведения такого видео. И посмотрим, потестируем чуть-чуть. 18 стартовых, не обращаем внимания. Вижу коннект в 32 мегабита. В принципе, для Full HD проектора это нормальный, даже 38. Более-менее нормальный коннект, хотя 42, ну давайте, будет больше. Хотя обычно такие проекторы показывают чуть ниже, где-то 16-19, именно бюджетные. Потому что это все-таки бюджетный проектор, как мы с вами смотрели. Ну, звук басистости не хватает, хотя он достаточно четкий, и я вам не скажу, что это отвратный звук. Нет, ни в коем случае, звук достаточно нормально проигрывается, но Full HD играет с мелкими дропами, когда вы используете интерфейс. Например, если вы начинаете регулировать громкость, у вас появляются накладочки, то, конечно, тогда и проявляются какие-то мелкие дропы. Нет, так вообще Full HD YouTube работает, играет, вопросов нет. Хорошо, давайте выйдем. С YouTube, слава богу, все отлично.
Кстати, хочется сразу отметить Miracast. Смотрите, мы сейчас выберем, включаем скринкастинг, ждем. Вот, пожалуйста, смартфон закастился, все отлично сработало. То есть я проблем никаких не вижу. Да, но это не Google Chromecast, чтобы вы не путали. То есть это просто зеркалирование экрана, хорошо подходит для презентации и тому подобного. Теперь я хочу протестировать качество изображения. Давайте, медиацентр поддерживает и NTFS диски, и exFAT диски, которые к нему подключаются через USB. В этом хорошо. Давайте попробуем с вами большие тестовые ролики для того, чтобы понять, насколько он может декодировать 4К. Это тест на 4К ролики. Давайте, LG New York 4K, очень высокобитрейтный ролик. Ну, вы знаете, работает очень даже неплохо. Но, как я и прогнозировал, допустим, есть аудио опции, но это и то, это треки переключать. А откалибровать картинку мы не можем. Вот так вот. Только можем выключить HDR, перейти в SDR режим. А ну, кстати, сейчас попробуем. Есть ли разница SDR режима или HDR режима? Не вижу особой разницы. Нет, что-то переключает, но особой разницы не вижу. Особой разницы не вижу. Но проигрывает вообще шикарно. Да? Скажи вообще. Вообще топ. Нет, 4К он декодирует. Хорошо, с этим он справился. Теперь мне интересно другое дело. А ну сейчас, вот, чтобы вы понимали, я даже вам сниму видео, как он декодирует, потому что камера может не передавать. Действительно очень неплохо. Ну прям яркость хороша, цветастость тоже. За его цену так это вообще неплохой. Давайте, японка на веревке. Пробуем. Если у него мемс какой-то, сейчас 2 качания пройдет. Нет, японка у нас дрожит японка. Тут уж ни про какой мемс я говорить не берусь. Чистых 24 кадра, скорее всего, тоже нет. Потому что это проектор, ну, совсем-совсем дешевенький. Теперь давайте включим бурош картинки. Давайте я сделаю чуть-чуть. Чтобы вы понимали, у нас сейчас помещение заполненным светом. То есть у нас не полностью помещение выключен свет. Давайте пробуем на оверскан. На оверскана нет. Нормально у нас все. И вот здесь вот следующий формат. Вот мы видим, что по яркости нужна калибровка, которую мы сделать не можем. По контрасту то же самое. То есть девушки, хотя и выглядят очень хорошо и дружелюбно, такой вот есть момент, видите, мы не можем здесь, можем только какие-то моменты переключения делать и все. То есть медиацентр у нас на внутреннем диске оценивать вот это нельзя. То есть это изначально у нас проектор под внешнее устройство. То есть, ну, я не вижу смысла на этом тестировать. Сейчас будем тестировать на внешнем диске. Я сейчас включу какой-то базовый тест для того, чтобы убедиться, что это так и есть. Вот он. Вот яркостно-контрастный анализ. Я не вижу верхних квадратов. Поэтому мы сейчас будем переходить уже на внешнее устройство. Хотя, я вам скажу, отлично сделано. Нет у нас практически линзирования. Очень хорошо, прям возле меня это изображение. Нет захвата пикселей и достаточно все четенько отрабатывает. Слушайте, ну давайте вот оценим уже на внешнем устройстве. На внутреннем я еще хочу, вот внутренне подойдет ютубчик посмотреть. Для кино, конечно, нужно калибровать. И, конечно, внутренний подойдет для просмотра IPTV. Я хочу посмотреть в AIDA 64 именно производителя. High Silicon процессор. Слава богу, платформа здесь V350, не 200, не 150, которая более-менее нормально работает. 2 на 32 у нас, а ну смотри, сколько, 2 на 32, да, 2 на 32. Ничего себе. Ладно, нормальная формула памяти. Центральный процессор 4 ядра, Cortex A53 по 1000 МГц. И у нас за отображение отвечает Mali 450 MP. Не самая новая платформа, но не самая плохая. Connect на 5 ГГц 180 мегабит, чего и следовало ожидать. По тестам в YouTube я это уже видел. Android у нас 9, в принципе все стабильно. Так, мы на внешнем устройстве. Здесь, кстати, картинка изначально лучше. Первое, что мы идем, это мы идем с вами смотреть качество изображения и, конечно же, его калибровать. Это очень важный момент. Бурош тест. И вот поехали. Мы сейчас по калибровочке пойдемся. Во, яркость.
Кстати, здесь даже яркость по-другому отхватывается. Сейчас мы откалибруем его. Смотрите, а вот здесь вот на внешнем устройстве мы можем с вами калибровать. Мы можем с вами выставить пользовательскую и яркость сделать так, чтобы... Ой, ее ж надо в другую сторону. Так, чтобы у нас проявились квадраты все. Да, это обычная калибровка для проекторов такого типа. Вот они все. 85 обычно мы берем. Да, 85. Вот все стандартно, ребят. Все абсолютно стандартно. И по контрасту чуть-чуть занижаем. И пошли, пока не проявятся все квадраты. 251 появился. И на следующей картинке девушки выглядят потрясно. Нам нужно сейчас еще одно цветовое решение. Даже вот такое вот базовое. Сатурация чуть-чуть. Это sharpness, а сатурацию сейчас мы... О, четко. Вот. Знаете, как калибруется? Вот я вам сейчас покажу, даже вот по видео. Смотрите, как с помощью сатурации цветовые квадраты перемещаются. Смотрите, вот я сатурацию в одну сторону, и они начинают перемещаться, видите, оттенки. Тук-тук-тук-тук-тук. Не знаю, насколько камера это может передать, но вот идеальная у нас получается калибровка. Ну, она не идеальная, но она практически хороша. Давайте сейчас с вами посмотрим основные цвета. Сейчас выйдем, включим с самого начала, просмотрим основные цвета, оценим ambient эффект. Оверскана на внешнем устройстве также не обнаружено. Поехали. Основные цвета. Давайте захватываем часть потолочка. Черная, белая сторона. Ambient эффект явно выражен. Даже на черный его забивает нормально, отлично. По цветам основным вопросов нет. У нас нет черных каких-то пятен, черных провалов. То есть все равномерно. Ну, на основной камере, конечно, может быть не видно. Снимаем дополнительно. И тут уже вполне отлично работает. Смотрите, все ровненько, все четко. Черных пятен, каких-то точек и вкраплений нет. Да, вот сейчас у нас откалиброван проектор по яркости и контрасту. Девушки выглядят природно. Давайте я даже так откалибрую. Вот так вот. Природно выглядят девушки. Вот мы видим, здесь по 2 квадрата должно быть, здесь по 1 через 1. Здесь все квадратики маленькие видны. Тоже отличная калибровка. И в принципе, сейчас яркостно-контрастный анализ. Я вижу все квадраты во всех и в контрасте, и в яркости. То есть я вижу здесь, если ближе поднести, то мы с вами увидим вот здесь вот все квадратики в очень слабом свечении. Они так и должны быть. То есть это отличный момент. Основные цвета тоже. Вот смотрите, насколько откалибровано. Даже видны вот эти вот градации минимальные на нижней части. То есть проектор хорошо калибруется, поэтому вывод можно сделать, что по качеству изображения проектор неплохо, особенно на свои деньги. В любом из цветов мы видим, вот с зеленым я бы еще поработал, там в Advanced можно в принципе с этим поработать. То же самое линзирование с внешнего устройства мы не наблюдаем, все абсолютно четко. Как проекционный достаточно неплохо. Можно различить даже там шрифты. Вот я сейчас приближу там какие, 10, 8, спокойно читаемые 8 шрифты. То есть можно использовать как хороший проекционный проектор с его яркостью, в принципе, вытянет. Пропуска на веточках нет. Это честная 1080p матрица. И как мы видим, все реснички, все поры, все отлично отображается. То есть у нас по яркости, по контрасту и по качеству изображения в принципе нет никаких вопросов. Вот хочется вам показать, как на внешнем устройстве теперь вот откалиброванным проигрывает YouTube. Запускаем. И видим, слушайте, вот с внешнего качество намного лучше. Я сразу это говорю, качество лучше, ореолы минимальны. Можно включить 1080p, смотрите, а можно включить 4К и будет, хотя в 1080p у нас сам по себе проектор, то это уменьшит очень сильно ореолы. Более высокий битрейт, ореолы пропали вообще, какие бы то ни были на границе областей, то есть ореолов нет, как мы видим. То есть для внешнего устройства вообще идеально. Да, не хватает MEMS, да, здесь нет 24-кадрового режима, но это и проектор не за те деньги. Очень неплохо это все дело работает. Давайте попробуем с внешнего устройства еще включим, например, тоже какой-то тестовый ролик. LG Barcelona 4K, все четко, 4К впихивает в 1080p, и это действительно очень неплохо отображается. Да, мне нравится, мне действительно нравится.
Теперь мы проверяем возможность проектора для игр. Мы должны с вами input lag проверить. Ну, input lag минимальный есть, я уже это могу и так сказать. Но вы сейчас на экране видите результат. То есть у нас есть методика проверки. Поэтому мы с вами понимаем. Да, играть можно, но вы понимаете, должны, что это не для киберспортивных мероприятий. И, в принципе, в очень точных шутерах, если вы захотите к нему подключить, допустим, какой-то компьютер или что-то еще, то это будет, откровенно говоря, не очень интересно. Хотя, в принципе, вот по картинке вообще вопросов нет. Для игр прям подходит, я вам серьезно говорю. То, что он калибруется на внешних устройствах, топово. То, что там можно поиграть с неплохим звуком и с неплохой картинкой, тоже топово. Да и посмотреть кино, в принципе, подходит. Да? Короче, я готов пройти и прорезюмировать данное бюджетное устройство. А это действительно бюджетный проектор. В качестве выводов скажу, рекомендую. За эти деньги я готов ему простить его все недостатки, которые есть. Недостатки есть, но есть и преимущества. Яркий, показывает в не полностью освещенном помещении, не в полностью затемненном помещении. Смотреть можно, можно. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.